Приветствую вас! История появления этой пожарной машины началась еще в начале 1970-х годов, когда советским разработчикам пожарной техники была поставлена задача создать на базе существующих на тот момент машин, таких как ЗИЛ-130 и ЗИЛ-131, совершенно новый автомобиль, где были бы учтены все факторы, влияющие на оперативность при тушении пожаров. И разработанный вскоре Владимиром Ивановичем Арямовым проект предполагал создание пожарной машины вагонной компоновки на шасси и узлах ЗИЛа-130. У вагонной компоновки были свои плюсы. Во-первых, улучшался обзор с водительского места. Во-вторых, благодаря низкому расположению емкости с водой улучшалась устойчивость на поворотах. И в-третьих, для пожарного состава не нужно делать промежуточные ступеньки для входа-выхода. Да и самого оборудование уже находилось ниже, чем было раньше. И уже в 1973 году первый опытный образец пожарной автоцистерны вагонной компоновки был готов. А в 1975 году он был представлен на международной выставке, где привлек к себе внимание французскую фирму CEDES, специализирующуюся на разработке пожарных машин. И дальнейшая разработка пожарной машины велась уже совместно с ВО «Внештехника» и французской фирмой CEDES. За основу решено было взять более грузоподъемное шасси от ЗИЛа-131. Французские специалисты старались придерживаться советского проекта, отчего добавилось дополнительное название ЗИЛ-CEDES ВМА-30. Внешне он уже немного отличался от первоначальной машины на базе ЗИЛа-130. Силовым агрегатом служил уже более мощный бензиновый V-образный 8-цилиндровый двигатель мощностью 150 лошадиных сил. В паре с ним работала пятиступенчатая механическая коробка передач. Крутящий момент от двигателя передавался через валы на два ведущих задних моста. Также при помощи тумблера на панели приборов можно было включить передний мост. Многие идеи, первоначально разработанные советскими инженерами, были также внедрены в новой машине. Для ускорения посадки и высадки личного состава применили все те же автобусные двери-гармошки и низкий пол. Часть оборудования и экипаж разместили по бокам от несущей рамы, в таких полукабинках, лицом друг к другу. Также в середине располагался агрегат с насосами высокого и низкого давления, со свободным доступом к нему. Цистерну водобака, размещенную за насосом, установили как можно ниже, закрепив ее на раме через резинометаллические амортизаторы. По бокам цистерны размещались ящики со снаряжением, которые закрывались дверями-шторками. Сзади под крышей находились два ящика для рукавов и лестниц. Доступ к еще 4 ящикам через люки, находящиеся по краям крыши. Сама же крыша, вход на который вела встроенная лестница, сделана ровной, из цельного листа нержавейки, без пеналов и лестницы. В передней части крыши был люк для выемки двигателя при капитальном ремонте и лафетный двухствольный ствол. В задней части находился люк цистерны. Французские новшества в этом автомобиле также имелись. Он был оснащен автоматическим забором воды и системой подачи воды под высоким давлением, а также системой дозировки пенообразователя. Улучшили многие показатели по сравнению с первоначальным проектом. Не забыли специалисты из CEDES и о кабине, сделав ее просторной и эргономичной. Все приборы на панели были импортными, а у правого пассажира была сделана ниша для радиостанции. Но как бы хорошим ни получился автомобиль, свои недостатки он все-таки имел. Это слабый для потяжелевшей машины двигатель, который было сложно обслуживать ввиду плохого доступа к нему. Заметно увеличивающаяся ширина мешала хорошему маневрированию во дворах. Окончательную точку в дальнейшей судьбе этой машины поставила его цена, которая была больше, чем цена существующих на тот момент пожарных машин. Внештехника пыталась реализовать автомобиль на экспорт, но там он никого не заинтересовал из-за плохих технических характеристик, и проект лишился финансирования и был закрыт. Одной из двух созданных машин все же удалось проработать в Советском Союзе в одной из пожарных частей в Ленинграде, вплоть до 1990 года, пока не выработался ресурс двигателя, и теперь хранится как раритет. Второй французский образец также проработал до 1998 года, занял свое достойное место в музее. А если мой ролик вам понравился и был полезен,
Не забываем ставить лайк под этим видео. Также приветствуются ваши комментарии. Желаю вам всего хорошего. Пока-пока.